Всем привет, с вами мистер Мэпс. У меня уже 5-й раз выбивает камеру, потому что у меня мало мегабайт. В общем, слушайте, мы сейчас у меня на даче, Илюха, как вы видите, у меня поночевал. Сейчас мы снимаем видео. Вон сейчас, вон наша атомная станция. Такие большие трубы. Как вы видите, мы сейчас просто так в лесе походим, делать нам нечего, только что поели. Итак, селфи-палки нет, Илюха у меня ночевал, Вербокс мы посмотрели, круто все сделано, видео крутые, вот страшилки не хочу я смотреть. Просто слушайте, завтра, может, я сниму видео там, где я буду, как вам сказать, просто чтобы меня кто-то снимал, а я буду гулять на Вербоксе. Там посмотрите, ладно? И у меня подписчик только Илюха. Подписывайтесь, пожалуйста, на мистер Мопса. Потом ищите, пишите в комментариях Илюхе имя. А то какой-то... Как у тебя там имя называется? Суперсуп. Пишите в комментариях ему новое имя. Только нормально, блин, без матюков. А то напишите. То капец. В общем, блин, вы сейчас видите, мы очень маленькие. Но взрослый это не главное. Главное так. Просто так хочется поснимать. Вы подписывайтесь на меня. И, в общем, подписывайтесь. Вот как раз сейчас к Илюхе подойду. Мистер Мопс и Супер. Кстати, у нас уже есть одна песня. Сейчас Илюха додумает себе вторую. Да, чтобы я просто забираю себе первую. И мы просто будем так иногда делать клипы, там песни. Просто песни, да. Вы просто пишите, потому что нам снимать про свою жизнь, або про игры. Да, просто название. Название пишите. Да. Напишите або блог, або там какую-то игру напишите. Я ее обязательно скачаю. И посмотрите, будем как гулять. Будем все проходить. Или, знаете, или какую-то пародию, чтобы мы сделали. Да, пишите там песни. Мы сделаем на них пародию. И або как-то так получится, что сделать мультяшными голосами. Да, С вами был мистер Мопс и Супер Суп. У меня видео заканчивается. И с вами был мистер Мопс. Лайк.